Дождик, что ли, идет? Все во льду, все деревья во льду. Что, Чаклет? А? Как дела? Выспался? Мам, я 6 утра. Ого, так рано встал. Оно не убирается, Валер. Тут я тоже не буду останавливаться. Не-не-не, поехали. Направо, налево? Направо, налево там плохо Ой, совсем. тут горка. Окей. Этот тоже еле-еле ползет. Ага. Натяжечку, натяжечку. Да-да. Дерево хрустальное. Красиво. Холодно. Провожаю Валеру, ему срочно надо ехать, выехать отсюда. Очень тут сильно морозно, гололед. Валерочка, я поехала домой. Ой, кустики замерзли мои. Все во льду. Яна. Яна. Прием, прием. Виталик, Яна. Они здесь. Они здесь. Они пропали, Ну, хорошо, я контролирую ситуацию. И этих нету, цыганчиков. Да, пропали где-то. Свет пропал? Где? Ну а телефон какое отношение к свету имеет? Ну да. Wi-Fi? Wi-Fi, да, Wi-Fi может пропал. А, Да, это же слушай, не вот точно. Да, и шульганчиков нема тоже. Мэн.
И Аня тоже молчит с Васей. Друзей на развилках дорог. Да, Аня с Васей тоже замолчит. Аня мьют поставила. А, мьют. Ой, мы тут, гайсики, сори. А, у вас тоже мьют был? Ян Кондиционер такой, ой, мы спасаем. здесь. А, чё? А вы же сказали, что кондиционер там чуть ли не накрылся. Виталик пошел, короче, у нас полностью верхняя часть вся замерзла такой толщины лед, что он там топором все вырубывает. Да, А, вот у нас ну и- тоже. Я тоже тогда побежал. У нас так Да, тоже было. посмотрите, кстати. У нас тут не замерзло. У наших друзей тут все замерзло. Но все равно сейчас почищу. А, вот здесь замерзло. Но уже оттаяло. О, крышку что ли сняла. Ух ты. Блин, я сломала или она просто так? Закрыть вот так. Вот так одевается. Так. Ну все. Как же это красиво. Скрипят. Все, иду домой. Did you already do the key codes? For geometry test.